Привет, Лили! В классной комнате пожар? La boubie. Привет, Фрэнк! Что там, пожар? Дыма не видно. Пожара нет, но ты думаешь, кто-то нажал кнопку пожарной сигнализации специально? Надеюсь, что это не так. Ладно, все возвращаемся внутрь. Спасибо за помощь, Фрэнк. Как хорошо, что обошлось без огня, да, Фрэнк? Это что, опять пожарная сигнализация? Да-да? Что происходит, Фрэнк? Может быть, где-то короткое замыкание или что-то в этом роде? Ты обрезал провод, но она все еще звенит? Как такое возможно? Происходит что-то странное, Фрэнк. Может быть, тебе стоит позвать остальных членов автомобильного патруля на помощь? Ребята, у нас чрезвычайная ситуация, и Фрэнку нужна ваша помощь. Школьная пожарная сигнализация постоянно включается, и Фрэнк не может выяснить, почему. Давайте скорее отправимся к нему, чтобы разгадать эту тайну. В путь! Твои коллеги из автомобильного патруля уже здесь, Фрэнк. Это очень странно, Мэтт. Фрэнк выключил сигнализацию, но она снова включилась. Хотя Фрэнк вообще обрезал провода. Что такое, Мэтт? Звук сигнализации идет снаружи? Гектор, пожалуйста, поднимись в небо над школой и осмотрись. Кажется, где-то еще сработала пожарная сигнализация. Baru? Bodo Babiboo. Ты можешь запускать детей внутрь, Лили. Но мы бы хотели, чтобы малыш Джерри остался снаружи на минутку. Джерри, можно на секундочку взглянуть на твой мобильный телефон? Тот, что ты прячешь под передним колесом. Ты включил пожарную сигнализацию и записал звук на свой телефон, а затем проиграл запись, чтобы звучало, как будто сигнализация включена. Так? Но зачем? Включать пожарную сигнализацию без необходимости очень безответственно. Ты не хочешь возвращаться в школу? Что ж, никогда больше так не делай. Теперь можешь вернуться назад.
Спасибо за вашу помощь, автомобильный патруль. Как хорошо, что пожара все-таки не случилось. До свидания, друзья. Автопатруль. Привет, Мэтт. Здравствуй, Фрэнк. Ого, какая большая пробка. Наверное, стоит поехать и всех успокоить, Мэтт. Вы скоро выберетесь из пробки. Мэтт и Фрэнк едут посмотреть, из-за чего такой большой затор. Осторожно, Фрэнк. Привет, Фанни. Как только ты проедешь железнодорожный переезд, тебе нужно остановиться. О, нет! О, нет, я слышу сигнал семафора. Это едет поезд по имени Трой. Остановись, Трой, остановись! Груз Фанни упал на железнодорожные пути. Ох, хорошо, что Мэтт смог остановить Троя до того, как он врезался в коробке. У Мэтта есть предложение. Может быть, Трой сможет помочь Фанни с доставкой? Хороший вопрос, Фанни. Как мы переложим эти коробки на платформы Троя? Фрэнк говорит, что он видел кое-кого, кто смог бы нам помочь. Какая удача! Автопогрузчик Фрэнсис как раз стоит здесь в пробке. Осталась еще одна коробка.
Фанни, ты готова поехать и доставить груз вместе с Троем? Ага. Спасибо за твою помощь, Фрэнсис. И вы молодцы, ребята. Вы проделали отличную работу сегодня. Пора вернуться и отдохнуть. До встречи, друзья! Привет, Пенни! Чудесный денек для полетов, не так ли? Ой-ой, мне кажется, это кухня Карло. Катастрофа! Пенни, стоит позвать автомобильный патруль. Они нам помогут. Привет, ребята! Землетрясение наделало много бед в автомобильном городе, и всем нужна ваша помощь. Go! Итак, поезд Трой сошел с рельс, Карло сильно испачкался, а Гарри рассыпал мусор по всему шоссе. Хорошая мысль, Мэтт. Вам стоит разделиться. Мэтт приехал помочь тебе собрать весь мусор. Ага. Гарри, можешь повернуться своим кузовом к Мэтту? Что будешь делать дальше, Мэтт? Воспользуешься своим ускорителем? Хорошо. Отлично, Мэтт. Ага. Привет, Трой. Гектор прилетел, чтобы поставить тебя на рельсы.
Спасибо тебе, Фрэнк. Ребята, Карло нужна ваша помощь. Нужно, чтобы кто-то помог ему съесть всю пиццу. Поможете? Приятного аппетита, друзья! Кристофер и Эдгар сегодня работают на этой улице. Кристоферу нужно, чтобы Эдгар выкопал яму прямо вот здесь. Эдгар, ты готов копать яму? Эдгар, что ты делаешь? Эдгар, остановись! Это не то место! Кристофер, осторожно! Эдгар, почему ты не выкопал яму в нужном месте? Тебе стоило слушать, что тебе говорит Кристофер. Кристоферу нужна помощь, Эдгар. Поезжай и вызови автопатруль. Автопатруль. Эдгар выкопал яму в неправильном месте, и Кристофер в нее упал. Вы не могли бы помочь Кристоферу, пока он окончательно не застрял? Гектор, ты можешь найти Эмбер? Нам, возможно, понадобится и ее помощь. Здравствуй, Эмбер. Автомобильному патрулю нужна твоя помощь. Кристофер упал в яму. Поехали, Эмбер. Не переживайте, друзья. Автопатруль вытащит Кристофера из ямы до того, как цемент затвердеет. Хорошая идея, Мэтт. Тебе стоит установить ограждение перед ямой, чтобы больше в нее никто не упал. Спасибо, Мэтт. Фрэнк, колеса Кристофера увязли в жидком цементе. Ты не мог бы смыть его до того, как он застынет? Молодчина, Фрэнк! Теперь Кристофер может двигать своими колесами. Что случилось, Кристофер? Ты все еще не можешь выбраться из ямы? Гектор, ты не мог бы поднять Кристофера своим магнитом?
Отличная работа, Гектор! Как себя чувствуешь, Кристофер? Давай-ка Эмбер тебе поможет. Превосходно, Кристофер. Ты теперь как новенький. Что такое, Эдгар? О, ты просишь у Кристофера прощения. Тебе жаль, что ты не послушал его и выкопал яму в неправильном месте. Что думаешь, Кристофер? Принимаешь извинения Эдгара? Это замечательно, Кристофер. Чудесная работа, автомобильный патруль. Теперь Кристофер и Эдгар могут продолжить работу. Спасибо вам еще раз, ребята. Привет, ребята! Чем занимаетесь? Ого! У вас тут рэп-баттл! Хорошо, готовься, Тао, твой выход! А что этот голубь здесь делает? Надеюсь, у нас из-за него не будет проблем. О, нет! Кто-нибудь вызовите автомобильный патруль! Автопатруль! На летнем фестивале пожар! Скорее, на помощь! Фрэнк! Фрэнк, быстрее туши огонь! Фух, это было опасно. Спасибо за то, что справились с огнем, ребята. Колонки не работают? Но как же вы закончите ваш рэп-баттл? Есть идея, Мэтт? Ух
Ух ты! Какой классный бит у вас получился, друзья! Ребята, у вас вышло просто превосходное выступление. Но кто же выиграл рэп-баттл? Карло! Ну что ж, а тебе, Тау, нужно лучше готовиться к следующему разу. Наслаждайтесь отличным деньком, друзья. До встречи. Автопатруль. Привет, малыш Бен. Здравствуй, малыш Том. Вы хорошо провели день в школе? Что ж, теперь пора отправляться домой. Ох, малыши, кто-то тут натворил дел. Малышка Лили, ты знаешь, кто мог это сделать? Как странно. Ох, малыши, кажется, здесь разгулялся вандал. Нам лучше позвать на помощь, пока весь город не будет разукрашен. Хорошая идея, малыш Том. Позовем автомобильный патруль. Мэтт, Фрэнк, Гектор. В городе появился вандал. Он разрисовал всю школу. Вы остановите его? Что-то здесь не так. Может быть, двое из вас поищут малышей, а один из вас поедет по следам граффити? Эй, малыши, спасибо, что подождали здесь на месте преступления. Вы заметили что-нибудь подозрительное, пока нас не было? Мэтт, Фрэнк, почему бы вам не поехать по следам граффити и не посмотреть, может быть, есть какие-нибудь улики? Гектор, как у тебя дела? Так ты тоже, значит, ничего не видел. Странно все это. Ой, Гектор, что это такое у тебя там внизу? О, нет, Гектор, вандал раскрасил и твое лицо. Давай-ка полетим вниз и посмотрим, получится ли у тебя его поймать. Ты его догоняешь, Гектор. Это же малышка Эмбер. Кто-то должен выхватить баллончик с краской у малышки Эмбер.
Итак, мы нашли нашего загадочного вандала. Кажется, мы поняли, в чем дело. Ты прилипла к баллончику с краской и не можешь избавиться от него. Это чистая случайность. Не волнуйся, малышка Эмбер. Автопатруль приехал как раз до того, как твое граффити вышло из-под контроля. Да, хорошая идея, Гектор. Фрэнк, ты можешь помочь малышке Эмбер отмыть граффити с помощью своего бронзбойта. Спасибо за вашу помощь, Автопатруль.